Сәлем жастар, бүгін сіздермен бірге тағы сырықы. Сегодня снова я, опять, да, вот я снимаю реакцию. Здрасте, кто меня не знает, меня зовут Вероника. Я с России, если что. Сейчас будет реакция на Мирбек Атабеков Мурас, премьера клипа 2018 года. На самом деле было очень много просто людей, которые меня просили снять реакцию именно на этого исполнителя. Ну, прям вот я не знаю, там вот надо было, наверное, видеть, сколько человек мне писали об этом в комментариях и везде, поэтому вот сейчас я, наконец-таки, решилась снять реакцию на этот клип, поэтому будем смотреть вместе и оценивать вместе. И в любом видео, я это говорю уже в последних, наверное, нескольких видео с доставочки превью, которые в начале видео у меня всегда играют, это делают мой очень близкий знакомый из Казахстана, его зовут Ренат, канал Рената появится вот здесь вот, и его данные для связи тоже. Вдруг кому-то это интересно, какое-то там 3D-проектирование или что-то надо сделать, то обязательно обращайтесь, потому что этот человек реально делает шикарные вещи. Я рада, что у меня теперь на каждом видео какая-то новая заставка, потому что одна и та же мне уже самой надоедает, а вам тем более, потому что как бы, ну, неинтересно, а тут хотя бы какое-то разнообразие появляется. Поэтому давайте начнем снимать, посмотрим клип, я его оценю, расскажу свое мнение и уже буду делиться с вами. И начнем. Раз, два, три, поехали. Кыргызстан. Отлично. Мне нравится, что этот субтитр есть. Я прям люблю. О, наследие переводится. А я, кстати, не знала об этом. Вот это вообще замечательно. Спасибо большое, кто перевел песню сразу. Жаңырып заман ей, жаңымын баба салтын улантты. Намысын бийик сактаган эл, табышынды тыңдап жүрөктө. Кадырын туюп барктанам мен. Какой клип интересный. Кайратынан жанбаган, калың элди барктаган. Эгемендикти энчилеп өмүрүн берген бизге канча адам Нашта изи калган кыргызымдын бириң кеттиң алыска, бириң жетти жылдызга, бириң жарап намыска, бири-бириңден калышпа. Не враждуйте между собой. Вот фраза, которая сейчас просто актуальна, как не знаю что. Это так красиво сделано, я первый раз вижу, на самом деле, такой красиво сделанный клип. О, мурашки пошли. Не люблю это чувство, когда начинают мурашки по ногам идти. Я просто понимаю, почему люди просили, чтобы я сделала реакцию. И я себе сейчас корю за то, что я не начала делать ее намного раньше, потому что я хочу этот клип показать всем своим друзьям, чтобы они просто видели, насколько сейчас все очень классно делают.
Это просто, это я не знаю, это не описать словами, потому что, ну, по-другому я сказать не могу. Это первый клип, первый исполнитель, который поет именно про свою страну, и поет он так, показав, что надо хранить свое наследие, надо хранить свою культуру, поддерживать ее всегда, продолжать традиции, которые оставили предки, потому что предки, неважно кто, да, они боролись за свою страну, они делали все, чтобы страна расцветала. А нынешнее поколение, даже мы, молодежь, на самом деле, просто эту страну, я в плане вообще сейчас про все страны говорю, то есть сейчас нету какого-то такого патриотизма именно в молодежи, и меня это немножечко даже огорчает, что ли, потому что, ну, люди не любят свою страну, люди не любят свой народ, люди не любят свою нацию и так далее. То есть многие отвергают свою религию, говорят, что нет, я типа вообще не верю в Бога, и его нету. В принципе, человек гораздо делать все, что хочет, но при этом это не отменяет того факта, что вот если человек родился, допустим, от русской мамы и папа татар, то он в любом случае татар будет, да, допустим, там, ну или метис в крайнем, как говорят. Поэтому надо всегда охранять свое это все. Надо держать, если ты не можешь хотя бы, ну, охранять все, один сам все это делать, но попытайся донести это до своих детей, попытайся донести это до своих именно внуков, правнуков, чтобы они знали, какая была история именно у твоего, допустим, рода и, в принципе, у твоей страны. Потому что это очень важно сейчас в данное время. Я, допустим, даже половину своего родословного древа не знаю, потому что, ну, вот так вот получилось. Я сейчас, конечно, когда я стала взрослее, я начинаю спрашивать у мамы, начинаю спрашивать у моей бабушки на нейке, да, типа, а кто был, а как, а откуда, а где взялись и все такое. Потому что, допустим, я не знала, что у меня вот есть молодой человек, и что у молодого человека, оказывается, и мама, и папа, они жили в Кыргызстане в свое время, после распада СССР, их родители туда переехали, они родились в Кыргызстане, а потом уже со временем, то есть они переправились именно в Россию, именно в Башкортостан. Поэтому, как оказалось, у моего парня есть какие-то кыргызские корни, о которых я даже не подозревала первоначально. Поэтому здесь надо очень много узнавать, разузнать, потому что это очень интересно, когда ты знаешь именно историю своего поколения, именно своего рода, и вообще, в принципе, в целом, историю своей культуры, именно историю своей страны. Я под впечатлением, я не знаю, вот сейчас просто, как обычно, люблю перематывать моменты из клипов и какие-то, ну, какие-то маленькие такие моментики, опять-таки, рассказывать, говорить, но тут... Вот мне, кстати, понравилась фраза, да, здесь тоже есть богатыри с давних пор примирились, придя к согласию. То есть это на самом деле так было. Вроде бы все случилось, да, все хорошо, а все равно со временем опять эти войны, опять что-то происходит в мире, от чего просто, знаете, иногда волосы дыбом встают. И он недавно в Новой Зеландии просто человек пошел и расстрелял всех людей. А зачем? Вот просто, ну просто захотелось. Вот он захотел и расстрелял, пошел. А тогда в те времена это все равно этого не было. Там были бандиты, там было свое. Но не было такого. Сейчас люди ничего не боятся, абсолютно не делают все, что хотят. И, в принципе, почему бы и нет, да, как говорится. Но вот так вот. Тут нужно, мне кажется, очень много говорить про все, что есть, но именно об этом мало говорят. Об этом надо говорить и много надо говорить. Поэтому, если уж сами выбираете, что вы хотите донести, допустим, до своих же сестер, братишек, мам, пап, детей, будущих и так далее, но все равно надо больше узнавать именно о своих родных корнях все-таки. Я вот говорю же сейчас пролистываю, что я вот хочу отметить, да, на самом деле я уже говорила это, когда делала реакцию самой, то, что, в принципе, очень хорошо прописаны моменты с... И вообще сам, в принципе, клип очень хорошо снят, очень интересный, как бы он завораживает. И вот, что хотела еще сказать, во всех моментах клипа очень сильно видно, очень выраженно показывают. Во-первых, это орел вроде бы, или ястреб, не могу точно, не распределяю птиц. Это вроде бы, вот. И всегда вот уже где-то под, сейчас скажу, под конец клипа начинают показывать каких-то, видать, знаменитых личностей именно в Кыргызстане. Я, ребят, серьезно, историю не знаю, даже историю России больно не знаю, и как бы... И не хочу знать, мне не интересно, потому что вся история это все равно вранье в какой-то степени. Поэтому здесь показывают просто портреты, автопортреты, да, многих людей. Вот тут и женщины есть, и мужчины есть. Это, видать, именно те люди, которые творили историю в свое время. И поэтому
Если кто-то вдруг знает, кто это, вы обязательно знаете, вы 100 пудов знаете, поэтому обязательно мне напишите, потому что сама, как бы, посмотреть клип, я не знаю, кто это, я не смогу даже в интернете информацию найти, поэтому есть в комментариях, мне вот просто напишите обязательно, или в Инстаграме напишите, я в любом случае прочитаю, в любом случае вам отвечу. Я буду очень рада, если вы мне реально поможете с тем, чтобы я узнала культуру других стран. Я просто прочитаю, мне это чисто для саморазвития, для мировоззрения, для моего, для развития, в принципе, всего этого. Мне понравилось. Я скажу, что мне реально понравилось. Я могу об этом очень много говорить, потому что я люблю говорить. И здесь такая тема, которая, в принципе, патриотизм сейчас в нашем мире, хотя его пытаются развить, он все равно сильно больно не развит. Я об этом могу хоть сколько говорить, но время идет. Мне надоедает, наверное, смотреть меня, потому что я много болтаю. Поэтому, ребят, если вы хотите со мной что-то обсудить, именно касаемо вот этого всего, и не только этого, то, пожалуйста, в комментариях, в Инстаграме, где хотите, пишите, даже ВКонтакте можете написать, иногда там тоже отвечаю, иногда, на самом деле. Поэтому лучше в Инстаграме. Всех вас очень люблю, спасибо, что меня посмотрели, спасибо, что порекомендовали этот клип. Прям реально обожаю вас всех, поэтому обязательно пишите, на что сделать еще реакцию. Всех люблю. Сау.